В сутки выявлено 169 новых случаев коронавирусной инфекции. В столице нашей республики зарегистрировано 96 случаев. По 6 случаев зафиксированы в Нерюнгринском районе, 7 случаев зафиксировано в западной группе, в Мирнинском Сунтарском районе и в Усть-Алданском районах. По 4 случая зарегистрировано в Амгинском, Усть-Майском и Хангаласском. По 3 случая в Алданском, Булунском, Мегино-Кангаласском, Момском и Намском. По 2 случая зафиксированы в Верхоянском, Вилюйском, Татинском, Чурапчинском и Винобытантайском. И по 1 случаю зафиксировано в группе районов Горном, Кобяйском, Ленском, Нижнеколымском, Нюргинском, Алекминском, Оленёкском, Усьянском и Алайховском. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, хотелось бы обратить внимание на то, что подъем и увеличение количества заболевших вызывает и дополнительную нагрузку на учреждения здравоохранения и соответствующие службы, обеспечивающие работу по оказанию медицинской помощи, в связи с чем нами приняты оперативные решения по увеличению количества людей на колл-центрах и, соответственно, отслеживаются все звонки, которые осуществляются на уровне амбулаторного звена от граждан для вызова в поликлинике. И, соответственно, немного у нас увеличивается количество времени до периода тогда, когда приезжает по вызову врач. Тем не менее, все медицинские организации работают до режима 21 часа вечером, и поэтому, соответственно, доктор может, если он не приехал в 6 часов вечера и принят непосредственно звонок, то к 9 вечера доктор у вас будет. За сутки продолжается достаточно высокое количество исследований, 3985. Всего за весь период у нас пандемии обработано 1 402 318 тестов. Кроме того, необходимо обратить внимание, что продолжается вакцинация непосредственно в нашей республике. Всего у нас поступивших доз 485 155. На настоящий момент первую дозу получили 337 347 человек, в том числе лица старшего возраста 63 342 человека. По непосредственно темпам вакцинации Республика Саха-Якутия находится на 8-м месте в Российской Федерации, по количеству вакцинированных на 9-м месте. По ревакцинированным гражданам сегодня ревакцинировано 7186 человек. Мы практически закончили ревакцинацию в социальных домах, в которых у нас находятся наши подопечные. И на настоящий момент в целом вакцины достаточно. Порядка 29% от общего количества доз сегодня есть от всей вакцины, поступившей в республику. Вчера на обессуженном заседании оперативного штаба под руководством главы республики с районами республики глава еще раз обратил внимание на необходимость усиления работы, направленной на недопущение именно завоза инфекции в труднодоступные и отдаленные населенные пункты. В связи с тем особенно страдают те труднодоступные отдаленные населенные пункты. Они есть у нас в ряде районов. Это прежде всего те, у которых был низкий уровень вакцинации. В связи с этим сам по себе инфекция в маленьком населенном пункте распространяется достаточно быстро, что требует соответствующих наших ресурсов для того, чтобы направлять туда дополнительные бригады. И, соответственно, отчасти это во многом увеличивает и риски, связанные с тем, что уже закрываются учебные заведения и детские сады. Кроме того, необходимо обратить внимание, что мы находимся и в состоянии тогда, когда происходит вакцинация от гриппа. В связи с этим, достаточно время для того, чтобы именно сейчас очень хорошо заботиться о собственном здоровье. Благодарим вас за предоставленную информацию. Это был брифинг по эпидобстановке в Якутии, а мы продолжаем выпуском новостей. Завоз жизнеобеспечивающих грузов в навигацию проходят в штатном режиме. Об этом сообщили на заседании правительственной комиссии. План на этот год составляет чуть больше 1000 тонн. На особом контроле остается отгрузка угля с угольных резервов Джибарики-Хая и Сангарского угольного разреза. Отмечено, что в